мамочка, поздравляю тебя с дочкой. С Настей. Мам, поздравляю тебя с дочкой, с Настей. Здоровья, счастья желаю. И я тебе тоже пожелаю, чтобы здорово было и сильно. Я буду тебя защищать. Я тоже буду защищать. Катя, поздравляю тебя с дочкой. Желаю всего самого-самого наилучшего. Всего, чего ты хотела сама себе. Будьте здоровы обе. Расти большой, Настенька. И здоровой, как наши внуки. Мамочки. Мама. Мамочки, поздравляю тебя. Пятую девочку. Yeah. Пятая девочка. Четыре сыночка и лапочка дочка. Yeah. Анастасия Вячеславовна. Вес 2,970, 70, почти 3 килограмма. Рост 50 сантиметров. Катюш, спасибо тебе за дочку, за долгожданную. Я тебя люблю. Ну что, желаю всего наилучшего, успехов. Больше. Желаю всего наилучшего, успехов в жизни, чтобы не болела, росла большая, чтобы все складывалось, все невзгоды обходили стороной. Ну да, Настюшке желаем самое главное здоровье, чтобы росла умничкой, маме с папой делала всегда радость, помощница. Ну, я даже не знаю, самое главное здоровье, остальное все само придет. Мама, я тебе передаю привет. Настена, внученька, счастья тебе, здоровья. Долго мы долго тебя ждали, наконец-то дождались. Маме с папой тоже очень большое спасибо за внучку. Но пусть большой растет. И бабушек не забывает. Открывай Желаю счастья, здоровья, чтобы Настенька росла большая, слушалась маму свою. Желаю Насте и маме, чтобы они здоровенькие были, росли хорошо. Да. Счастья побольше, не знаю, здоровья самое главное, чтобы умненькая выросла, красивенькая. Посмотри.
Смотри, какое чудо рядышком с тобой. У тебя родилась дочка, счастье в дом пришло. Пусть она затмит других умом и красотой. Пусть у ней все в жизни будет очень хорошо. У тебя сегодня самый светлый праздник. Радости тебе желаю самых разных. Счастье-то какое! Родилась дочка, а дочка — это маленькая ты. Дочка, дочка, маленькая ты. Все время одевать на улицу. 40 одежек, все без застежек называется, давай. Вот так, опа. Маленькая. Опа. Ну да, это на полгода как раз. Тот костюмчик, да, как раз на выписку. Берем главное. Потому что жарко. За пальцы идет. Уши давай поправим. Чтобы это не было красиво, это вообще. Ну, а куда берем? Длинном пути я хотела самое главное.
сказал, я останавливаюсь. Идите, поздравляйте. Слав, ну как обычно сядь на диван, а я сфоткаю сейчас. Мама. Маме только в радость, доченька-малышка. Как идет ей чепчик и к лицу пустышка. Папа в восхищении, солнышко в кроватке. Спит, как ангелочек, сновидение сладкое. Сказок, игрушка, танцы и смешинок. Множество подарков, кружевных снежинок. Пусть растет здоровый, добрый и красивый. Милый и душевный, радость, счастливый. Я вопрос перестал задавать, кстати. Все. Ну и все, на этот раз еще вернемся. Нет, прощай, все. Я на этот раз все. Дочек, есть два вопроса. Ну, правильно, пойдемся и говорим. Поздравляем! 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 Все, молодцы. Руслана, ты не пьешь? Нет. У него баранка. Он на вечер подожжет. Ну, вы мама с папой же. Ну, дочь хочет тоже. Ты допьешь? Чувак переставал. Нет, губами шевелить. А, шевелить начинает губами? Ну, он вот шевелит. Поздравляю вас, рождение малыша. Самое главное не болеть, удачи ей по жизни теперь. Вам подымать. С пятого. Крикнем три раза ура по моей команде. Раз, два, три. Ура! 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 Ну всех разбудили, наверное, в роддоме. Папа не против, я знаю. Шучу. Нет, тихо, осторожно. Еще придем, еще придем. Ну ладно, ладно, будем ждать. Антош, твоя жена тогда. Это дети уже. Да. Так, а что мы? Сейчас, короче, мы с Лехой пошли на машину. Так, все.